Сегодня у подруги была вечеринка. Много гостей. Я хорошо провела время. К часу ночи я начала собираться. Вышла на улицу и села в городское такси. За окном машины ничего не было видно, была сильная метель. Мы ехали около часа до моего дома. Наконец машина остановилась, и таксист с ухмылкой сказал: «Приехали». Когда я вышла, вокруг был сплошной лес. Не успев ничего сказать, я получила удар в голову и потеряла сознание. Проснулась в старом подвале от громкого шума в соседней комнате. Через мгновение шум прекратился, и появился он. Нужно поскорее найти выход. Проклятие. А что за черт? Надеюсь, он ничего не заметит. Долбаный компрессор. Пока он занят, у меня есть время заглянуть в его комнату. А? Так, погоди-ка. Здесь кто-то был? Ну, вроде все на месте. Нет! А что за черт? А? Так, погоди-ка. Здесь кто-то был? Ну, вроде все на месте.
А? Так, погоди-ка. Здесь кто-то был? Ну, вроде все на месте. Нет! Что там шумишь? А? Так, погоди-ка. Здесь кто-то был? Ну, вроде все на месте. Проклятие. Что за шум? Нужно запереть его, когда он зайдет в комнату. Долбаный компрессор. Давай. А ну живо, открыла дверь! Нужно сваливать отсюда, пока он не выбил дверь. Думай быстрее.